И всем привет, с вами Кирилл. Мы продолжаем играть в Метлин. На прошлой серии мы реализовали на линии никакого не было. Ну ничего, сейчас поиграем в game и посмотрим, что там Сегодня мне у добавили. подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Мы ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: «Приехали». Когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Не успев ничего сказать, я получила удар в голову и потеряла сознание. Проснулась в старом подвале от громкого шума в соседней комнате. Через мгновение шум прекратился, и появился он. Таксист взял, себя обманул, взял изнасиловал, и бросил здесь. Шоколадка. Или какашка. Так, ничего такого нету. Вот на лестнице та самая. Ну, там мы стояли, вон там вот, когда заново играли, все через чернильно было видно. Примерно 2 прохода, которые можно будет избежать. Капкан на плохом месте стоит. Так. Нужно поскорее найти выход. Да знаю, я знаю. Там тут чернила. Нету. Водичка есть? Водичка есть. Ага, понятно. Ну, тут надо легкий. Сейчас включаем. Включить. Проклятие. Ты что там шумишь? Надеюсь, он ничего не заметит. Да нет, нет. Если выключу, там все закрою. Так, сейчас смотрим на воду. Может быть пару. Ты думал, Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. 029. А? Да, 029, все правильно. Так, погоди-ка. Ты куда смотришь? Ты же на меня Здесь смотришь. кто-то был? Да, я был. Ну, вроде все на месте. Ехай нахуй. 029. Все запомнил. Так. О, ручка. Нормуль. А, вот он стоит, зараза. Так, нормально. Ящик. Нет. Компьютер. Как тебя зовут? Фрэнк. Так, ну понятно. А где ключик? Тут поменяли. Ой, слушайте, нормально. Лед. Заперто на ключ. Понятно. А ключ где? А, ну все понятно. Лом сразу поломался. Так, проверяю. Опа. Опа.
Проклятие. А что за черт? Вот и все. А я знаю, что ты дрочишь. Давай выходи быстрее. Ключик с руку беру, чтобы ничего не было. Это мало ли чё. Он даже не заметил, что у него на двери ручка появилась. Да, Дверная. погоди-ка. Здесь кто-то был? Я был. Речь давай. Ну, вроде все на месте. А как ты закрыл его на ключ? И что мне делать? Я не хочу выходить. Блин, в этом обновлении, когда, блин, по-новому, как-то стрёмно. Что, он выйдет, не выйдет? Или когда шум будет, тогда выйдет. Похож на то. Ну ладно. А. Ну, пару лет. Всегда хотел посмотреть, что у нас тут внутри. Вот так особо ничего нет. Нога! За шум. Нога! Два раза одно и то же. Ага! В смысле? Попалась! В смысле? В смысле? Ну ладно, заново. Ну я-то понял. Итак, я вернулся на то место, на котором мы остались. Это капкан вообще. Это, тут, блин, как-то вообще... Ну, это не... Это я себе. Щиток закрыт. Я вообще понял, что он закрыт. Так, на всякий случай проверяем. Там все закрыто, закрыто. Мне уже сыкотно. А тут же лифт был. А где он? А дверь была открыта или закрыта? А, закрыта точно. А, та самая микстура вон стоит. А, ты же дотянуться не хочешь. Так, ну ладно, все, 24. Нет питания. Зубой рубильник, ты что, его забрал? Так, это было у него так открыто все.
Нажал вентилятор. А, я понял. На всякий случай закрою. Так. И что я сделал? Так я закрыл? Не вспомните, все плохо. А шкафчик я закрыл? Закрыл. Так это закрыл. Сначала нужно поднять лифт. Серьезно? Для включения требуется 24. О, ключик нашел. Ага, понятно. Не хватает предохранителя. Ищем пердак. Запер с другой стороны. Понятно. Где предохранитель? А где мне взять предохранитель? Самое главное не шуметь. А где предохранитель? То есть ты хочешь, чтобы я поставил предохранитель, которого нету предохранителя? Нету. Ой, что я закрыл? Все. Не, ну ты, конечно, молодец. Ага. Понятно. Всё, ничего не понятно. Пусто. Обычно заходишь, он здесь лежит сверху, тут его нету. Все, был уже конец, пацаны. Ну что нет питания. Ё-моё. Для включения требуется до 4. Вот, блин.
что делать? Итак, в общем, дорогие друзья, я до сих пор не понял, как пройти. Ну, как нет, как бы я его с той двери, там, где карта достать и избежать нам. Я его выгнал, он зашел обратно. Но этот предохранитель до сих пор найти не мог. Я уже его в ванну загнал. Я его там у него в комнате все посмотрел. Нет этого предохранителя. Глюк какой-то или чё. В общем, время наше подходит к концу. С вами был Киллоп. Это была вторая часть. Ну, как вторая часть? Второе прохождение только с другого персонажа. Всем пока.